Всем привет, ребята, вы на канале Люмка, и сегодня я буду рассказывать о себе. Меня зовут Милана, мне 11 лет, проживаю я в Львове, но учусь приехала до бабушки в Харьков. Меня зачесала спина, какого-то фига. Вот, я пришла, называется канал Люмка, потому что из слова люблю я взяла Лю. Получается Лю. К. Это мой троюродный брат Миша. Потом К и А. Ксюша, моя подружка. И Ангелина, моя подружка. Сердечки у меня просто. Нужно еще придумать приветствие, причем не завтра будет влог. Мой первый влог. Мой первый влог. Так вот, всем пока.